кашель курильщика, кашель при хроническом бронхите, а также кашель у ваших заболевших детей. Это незатейливое средство, которое мы все знаем с детства, поможет вам во всех этих случаях. Возьмите по 200 грамм сливочного масла. Я в основном беру масло жирностью 82%. Растапливаю его в сотейнике, но сильно не нагреваю. Добавляю 200 грамм сахара. Хорошо перемешиваю и даю ему растаять. После чего газ выключаю. Добавляю 200 грамм меда. Еще раз хорошо все перемешиваю. А затем 100 грамм хорошего какао. И великолепное средство от кашля у вас готово. Все складываем в банку. Для взрослых принимаем по столовой ложке 3 раза в день. Ну а для детей по 1 чайной ложке 3 раза в день. Но дети готовы его уплетать за обе щеки. Так что, мои дорогие, пользуйтесь. Это великолепное средство из нашего детства.